Другим темам. Молдавские птицеводы бьют тревогу. Рынок страны наводнен импортным куриным мясом и яйцом, чаще всего не самого лучшего качества. В преддверии праздника Пасхи приток такого импорта возрастет еще больше. Увозимой из-за рубежа продукции наша чаще всего уступает лишь по цене. И тому есть объективные причины. В проблемах отрасли разбиралась Светлана Курмей. Продукция большей части отечественных птицеводческих предприятий по своему качеству ни в чем не уступает, а чаще всего даже превосходит импортную. Птица выращивается с самых высокопродуктивных пород, условия ей создаются по всем стандартам куриного комфорта – влажности, температуре, вентиляции. У фермера Виктора Мамулата, например, даже теплые полы для бройлеров обустроены. Корма у нас используют только натуральные. Стимуляторы роста или ГМО в Молдове не разрешены. Да и не по карману они местным производителям. Чтобы использовать химические или биологические, или гормоны, стимуляторы, нужно иметь, во-первых, лаборатории, в которой ведется контроль над составом крови, ежедневный контроль, чтобы знать на сегодня, сколько добавить био- или химических, или гормонных препаратов. Потому что если передозируешь – плохо, не дозируешь – это плохо. Молдавская продукция продается на рынке практически только охлажденная. Импортная поступает в основном замороженная и специально обработанная для сохранения товарного вида, утверждает фермер. Я могу, положа руку на сердце, гарантировать, что она вся, импортное мясо, она инжектированная. Значит, она инжектируется, я не могу вам сказать, какими препаратами, но препаратами, которые могут удержать добавляемые с водой, могут удержать влагу в мясе. И товарный вид. И товарный вид мяса. И инжектируется она, как правило, от 10 до 40%. Так добавляется к 1 тонне еще 400. Однако соотношение молдавской продукции птицеводства к импортной и прежде всего украинской сегодня на нашем рынке 30/70. Импорт выигрывает за счет более низкой цены. В аналогичной ситуации производители яиц. В Молдове дороже корма, энергоносители и нет субсидий на выращивание птицы, как во всех соседних странах. При этом внутренний рынок от импорта никак не защищен. Нет даже въездных пошлин. Вот и просят наши производители либо поддержать их в равной мере, либо импорт как-то ограничить. Почему мы не можем попасть на экономический рынок в России? Почему не можем на Украину или другие, в Румынию? Почему к нам они могут, а мы не можем никуда выходить? Значит, они могут защищать свой рынок, а мы не можем. Ведь экономический день платят большие средства на налоги, а защищать экономику мы не можем. Тем более, что у нас за счет могли увеличить и рабочие места. Сегодня в отрасли птицеводства задействовано 115 предприятий, в которых трудится около 7 тысяч рабочих. Они вполне могут нарастить мощности и полностью покрыть потребности страны и в мясе птицы и яйце. Если им будет оказана достаточная поддержка и защита, тогда их продукция и в цене упадет. Готовы наши птицеводы и экспортировать. Только вот обещанного доступа на рынок ЕС они ждут с 2014 года. Подробный материал о ситуации в отрасли и качестве молдавской продукции смотрите в программе Светланы Курмей «Реальный сектор» в субботу в 19:00.